Привет, Средиземье! И это наш первый влог художника и его чиха по имени Бильбо. Его зовут Бильбо, потому что я обожаю вселенную «Властелин колец». Это моя самая любимая фэнтези-вселенная. И я обожаю все, что связано с хоббитами. Я обожаю Бильбо Бэггинса, как и все его семейство. Очень люблю Шир. Вот. И поэтому я так назвала свою собаку. Ну какие могут быть еще оправдания? В этих видео мы будем показывать свои будни, как мы живем, как проходят наши дни, наша рутина ежедневная, которая многим кажется довольно скучной, но я ее очень люблю. Люблю пить чай, люблю рисовать свои картины с животными, вот, и проводить время со своей собакой. Вот. Такие, собственно, у меня мысли. Возможно, это будет не последнее видео, может и последнее, кто его знает. Ну, по крайней мере, мы попробовали начать вести YouTube. Ура! Какой, собственно, план у нас на сегодня? У меня здесь стоит незаконченная картина. Хотелось бы ее продолжить. Ее здесь совсем чуть-чуть начала. Вообще, буквально тут траву эту сделала, но мне она очень нравилась. Когда я только начинала, и тут начались все эти праздники. 8 марта, потом у меня был день рождения. И, в общем, картина как-то забросилась. Да, Бильбоша, ты тоже хочешь рисовать картину? Ты тоже очень хочешь это сделать? Вот. Ну и собственно, все. Еще мы немножко почитаем. Да и все на том, господи. Скучные будни у нас, что еще сказать? Только что выяснилось, что нам пришла посылка на Wildberries, поэтому мы выдвигаемся экстренным образом на Wildberries. Мне пришла умывашка. Вот, моя закончилась, мне нечем умываться, поэтому срочно бежим. Вот, ну вот такие вот проблемы, ну что вот делать. Вот, Бильбошу я всегда одеваю свитерочки теплые, потому что зима у нас довольно холодная. Сейчас где-то -5. Вот. И, ну, это все бы ничего, но огромные сугробы, еще ничего не растаяло. У нас где-то зимой средняя температура это там -20-25 градусов. Вот, поэтому Бильбоша будет еще, наверное, пару месяцев ходить в свитерах. Ну, выходим. Вот такие мы сегодня красавцы, такие casual and cozy. Таким образом мы передвигаемся, потому что у Бильбо еще нет всех прививок. Вот. А нет всех прививок, потому что у него еще не выпали зубки. Поэтому мы ходим вот так. Исключительно. А это вот очень долгожданная для меня посылочка. Ждала ее, наверное, недели 3. Она из России ко мне ехала. И этих чудесных малышей я заказала у волшебницы Даши. Мы с ней хорошо общаемся в Инстаграм. И вот, когда я увидела, что она связала этих маленьких крошек ушастых, я сразу захотела их себе приобрести. И целых 2. Вот, назвала я их очень символично. На самом деле это Мэри и Пиппин. И не важно, что Мэри был мальчиком, все равно я думаю, что этой девочке очень подойдет имя Мэри. Вот так вот. Такая у меня теперь симпатичная парочка будет на рабочем столе стоять. Очень их люблю. Ну, пристроили мы наших зайчат. Вон они там стоят тут симпатичненько. Прям очень сильно вписались в наш дом. Сейчас, наверное, немного порисуем все-таки, потому что я очень сильно хотела продолжить рисовать эту картину. Очень она мне нравится. Ну, я надеюсь. Потому что уже довольно темно. Мы с Бильбо пришли довольно поздно. Мы не рассчитывали на почту еще заходить. Столько времени прошло, уже темно. Хочется уже скорее лечь в кроватку, почитать книгу. Кстати, сейчас читаю книгу. Очень мне нравится. Я вообще обожаю Стивена Кинга. Я обожаю Стивена Кинга. Боже, храни Стивена Кинга. Очень его люблю. И сейчас я читаю «Противостояние». Новую книгу, ну, для меня новую, по крайней мере, я еще ни разу ее не читала. Много всего слышала, но не читала. Вот такой вот талмуд. Вот, и сейчас его читаю, очень мне нравится, так что, наверное, сейчас чуть-чуточку порисую, потом примем душик и залезем в кроватку с книгой. Вот такие будни у нас. Ну, может, мультик еще посмотрим с Бильбо вместе. Мы сейчас ведем марафон мультфильмов про собачек.
Вот. Уже посмотрели «101 Далматинец», обе части, «Леди и бродяга». Вот, не знаю. А, «Королевские корги» еще. Вот. «101 Далматинец» даже 2 раза пересмотрели. Очень он мне нравится, очень сильно. Такой чудесный мультик, такой теплый. Вот. Ну, в общем, не до болтовни. Пойдем немного порисуем, там посмотрим, что будем делать. Лежим мы тут, читаем с Бильбошей, да? Да как таким милым быть, господи, я не могу. Вот, лежим, читаем, и вот какой здесь момент у нас. Подземный путь из страны чудес в обитанию. Низкий, уютный тоннель с закругленными земляными стенками и земляным потолком, оплетенным прочными корнями, которые могли набить шишку, если столкнуться головой о любой из них. Тоннель, пахнущий не влажной почвой, сыростью и мерзкими жуками и червями, а корицей и только что испеченными яблочными пирогами, и заканчивающийся далеко впереди, в кладовой бэк-энда, где мистер Бильбо Бэггинс празднует свой 111 день рождения. Ну разве не сказка? Хотя книга просто про апокалипсис, да, противостояние Стивен Кинг. Вот так вот. Вот так мы любим Шир. Шир — это часть нашей жизни, да, Бильбо? Обед пропустишь. Порядком развлечет. Я сообщу остальным. Сообщите кому? Что? Нет, не надо. Ни за что. Это ни к чему. Не нужно нам никаких приключений здесь. Спасибо, не сегодня. Нет. Советую поискать вам за холмом или по ту сторону реки. Да. Доброе утро.